Ночной свет сэкономит бюджет. Чтобы платить за электричество меньше, украинцы переходят на использование энергоемких приборов после 11 вечера и покупают специальные многотарифные счетчики. Когда их выгодно устанавливать и как быстро окупятся такие устройства, узнавала Наталья Заморская. Сушку для фруктов купили, бачите, понасушивали. Так, может, и не купили э, с такими, здоровыми дорогими тарифами, так как у нас ночи дешевший тариф, то за две ночи высыхает яблочко, например, или сливы. Семья Олеси, Чтобы сэкономить на свете, установила двухтарифный счетчик. За ночное электричество сейчас отдает в половину меньше. Только бойлер стиральную и посудомоечную машины теперь лучше включать после 11 вечера. Уже зараз вечір рано настає, то ми буває раніше, чим одинадцята година, лягаємо спати, то синові лишаємо записку, він пізніше приходить, включить посудомийну машину. Ночні тарифи на електричество понизили зимою. Владельцы двох тарифних счетчиков з 11 вечора до 7 утра отримують скидку 50 а трьох тарифних – цілих 60%. Зато в часи пік з 8 до 11 утра і з 8 до 10 вечора, когда всі масово включает электроприборы, стоимость света для них наполовину выше. Переключая вот этой кнопочкой, мы можем посмотреть электроэнергию по первому или и по второму тарифу. И по факту нам в конце месяца нужно будет снять не одно показание, а два. И их записать. Эксперты говорят, многотарифные счетчики выгоднее всего ставить тем, кто обогревает жилье электрокотлами, а также пользуется бойлерами. На семью с четырех человек в месяц д приблизно 250 киловатт-годин. Електроенергії на сам бойлер, і його можна досить просто запрограмувати так, що він працював саме вночі. Так там 250 квт кіловат годин ви б заплатили повну вартість, а так ви фактично заплатили заплати за 125 Стоимость многотарифных счетчиков разная, в зависимости от сети. Однофазный с установкой и настройкой обойдется от 1600 гривен, а трехфазный вдвое дороже. Окупиться а они могут меньше, чем за полтора года. От 300 до 400 киловатт в час в месяц, когда идет потребление, уже рационально рассматривать применение многозонного учета и замена счетчиков. Современные счетчики могут сами выключать энергоемкие приборы в дневное время, когда тариф высокий, и даже показывать сумму задолженности. Но есть один нюанс. Если долг большой, энергетики смогут обесточить потребителя дистанционно. Такая возможность у них есть в городах, где умные счетчики контролируются через общую сеть. Наталья Замурская, Алена Нисимов, События, Канал Украина.